Иду и думаю, какое же невероятное чувство свободы дарят горы, когда ты один вокруг никого идешь куда хочешь, хочешь присел, хочешь пошел, хочешь отдохнул, наслаждаюсь этими видами. Как погодка и не очень, и виды закрыты, но все равно это грандиозно. Пошел куда-то не туда, ничего страшного, вернулся. Это просто невероятный, как друзья не передать словами. Мне кажется, внизу вот ни разу такого чувства эйфории, свободы я не ощущал. Вот поэтому иду и думаю, и понимаю, что горы, в частности, большие экспедиции, это именно то, чем хочется заниматься в жизни и куда хочется постоянно возвращаться. С добатый мы держим путь в янгликарка. Деревушка на высоте 3600 на 200 метров ниже, чем добаты. И вот наконец-то вышли из зоны снега. И это, конечно, огромное удовольствие. Не топтать мокрый противный скользкий снег. А идти. Ну, тоже по мокрых и скользких, но уже камешках более твердых, более надежных. В общем, нас ждет 650 метров спуска к реке, а потом уже подъем еще 400 метров. Спускаемся уже битых полчаса по такому вот крутому скользкому снежному склону. Друзья, как же я рад, что с нами не пошли никто в трекинг в базу Малайгры Макалу. Это реально какая-то жесть. По сравнению с другими трекингами, прям в этих условиях на уровень тяжелее. А еще и лоджий нормальных нет. сан Впервые нам показался действительно высокий пик. Вон он. Пока не знаем, что это за вершина, но на вскидку за семерку точно. Друзья, сегодня просто прекрасный денек. Немножко облачно, немножко солнечно. Вот фактически эль капитан. Виды сегодня открываются лучшие за все время трека. И нету снега под ногами. Идеально. Идем сегодня примерно до 4-500. Сегодня настал тот день, когда ботинки в номере лоджи замерзли льдом. Прям так жестко, подожду пока размернутся, сами пойдем позавтракаем, потом уже буду их одевать. 这是你可以的、啊，塞进去就卡住了、啊。 Yeah, yeah, yeah. Here, important. Yeah. And we, <laughs> I don't say because we don't say the yeah. You don't say, okay. No. But it's okay. They're not You're my в деревушку на 4500 а тут одни из лучших комнат, которые мы в принципе встречали круто друзья покажу как мы прошли трек к базовому лагерю макалу стартовали с нума высота 1500 потом началочка седува Дальше вот резкий, не резкий набор Ташигу. 2065 метров. Здесь еще всюду зеленые джунгли. Очень классно. Резкий набор в Высота уже 3500. тут уже все начинается в снегах. Потом три перевала. Максимальный 4,220. Здесь снега уже 1,5-2 метра. Ночевка в Добате на 3,600. Потом мы прошли в Янге-Карка. Тоже 3,600. Немножко сбросили, немножко набрали. Дальше в Мерек, не в Мерек, Алан Мале. Сейчас мы здесь находимся, и завтра нам предстоит последняя часть пути к базовому лагерю Макалу. Надеемся, там будет классно. Немножко волнительное утро, ведь сегодня закончится первая фаза нашей экспедиции, а именно подход к горе трекинг. Так уже свыкся с компанией, с нашим режимом когда мы идем 3-4 часа без остановок, потом обедаем, потом спим, потом просыпаемся, играем в уна. По приходу в Базлах все будет уже немножко по-другому. У каждого будет свой график акклиматизации, будут новые люди, новые знакомства. Но с другой стороны уже и хочется на гору, хочется повыше и работать на ней уже. Друзья, просто посмотрите на эту грандиозную стену. Нека Маунтен, священная вершина, сюда воскресенья запрещены. Но ну, просто оцените размах стены, он впечатляет. Очень величественный. Друзья, что я хочу вам показать. Впервые к вечеру показалась Макалу. Смотрите, насколько она огромная. Вот это перед нами, это главная вершина. Сюда мы и пойдем. Просто невероятная гора, невероятная. важное правило. Так выглядит типичный тихаус на пути к базовому лагерю. Просто набросаны камешки, где-то как попало, но в принципе держится, сверху натянута пленка. Сейчас зайду в середину, покажу как там. Намасте! Папа! Вот такой маленький костерок. Его раздувают. На нем кипятят чай. А вон хозяюшка разливает мелкти. Молодая еще. Найс, так, поскольку мой сосед по комнате Дипанкар просто безбожно храпит очень сильно. Я решил узнать за опцию и снять себе отдельную комнатку в Базлаге за 5 долларов. Она прекрасна. Все уже будут спать в палатках. А я пока в комнате. Вот так вот. Поднялся на акклиматизацию. Высота 5430. 600 метров примерно с Хиллари набрал. Даже не примерно, а точно. Два часа на это ушло. Идется, в принципе, хорошо. Настроение такое меланхоличное. Что-то там слушаю в наушниках. Но будем возвращаться на обед. Он скоро уже настанет. Неохота пропускать. Да и не надо. Иду и думаю, какое же невероятное чувство свободы дарят горы, когда ты один вокруг никого, идешь куда хочешь. Хочешь присел, хочешь пошел, хочешь отдохнул. Наслаждаюсь этими видами. Пускай погодка и не очень, и виды закрыты, но все равно это грандиозно. Пошел куда-то не туда, ничего страшного, вернулся. Это просто невероятный как, друзья не передать словами. Мне кажется, внизу вот ни разу такого чувства эйфории, свободы я не ощущал. Вот поэтому иду и думаю, и понимаю, что горы, в частности, большие экспедиции, это именно то, чем хочется заниматься в жизни и куда хочется постоянно возвращаться. Но это пока сейчас так, лирика на высоте чуть больше пяти тысяч. То выше, конечно, все будет по-другому. Я уверен, я прокляну еще не раз эту экспедицию. Морозы, снега, жару, все на свете. Но пока, пока кайфую. Кайфую по полной. В общем, ищите то, что и вам приносит такое же удовольствие. Для кого-то это могут быть горы, для кого-то его работа, для кого-то какое-то другое увлечение, кому-то рыбалка, кому-то бег. И если вы найдете его, тогда, я думаю, жизнь станет намного проще и понятнее. Все, буду спускаться дальше. Иду и постоянно останавливаюсь. Даже не потому, что нужно отдышаться. Потому что не могу отвести взгляда от Макала. Просто невероятная мощь, невероятная гора. Полюбуйтесь его немножко. Пак передовому базовому лагерю проходит по огромной длинной морене. Мы уже идем тут пару километров. Иногда тропы фактически нет. Я вот только что сбился. На самом деле она тут проходит вот низом, а я обошел верхом. Даже большие камни там не держатся. Ты становишься, они едут. В общем, кайфово, мне нравится. Вот такая вот морена. Ни тропы не видно, ничего. Но нам вот туда прямо, значит, где-то здесь и тропка должна отыскаться. Друзья, какая-то бесконечно долгая морена. Часа два уже идем по ней, пока конца края не видится. Даже начал уставать, решил отдохнуть. Наверное, впервые на подходах горе появляется такая усталость. завтраке нам дали пакет ланч. Лепешка типа тибетского хлеба. Два кусочка очень вкусного сыра, кстати, яйцо и шоколадка. Преодолел только что высоту Эльбруса. Сейчас вот 5657. Ну и еще не дошел до базового лагеря. Вот такие вот дела. Фух. Ну что, друзья, пришел в Advanced Base Camp Макалу. высота примерно 5700. Честно говоря, на подходах думал, что сдохну пока дойду. Но сейчас пришел. Есть силы. Сейчас наверное пойду, наши палатки где-то там вдалеке. Выпью чашечку чая. И прогуляюсь чуть выше. Потому что график акклиматизации я себе придумал такой не самый простой. Отлынивать не стоит. А завтра уже буду отдыхать. Место, конечно, прекрасное. Ребята, смотри, какая, какая, приятность. Наш логотип кулуарчика на палатках в базовом лагере Макалы. Вот одна, там он виднеется. Вторая с кулуаром, может где-то еще есть. Одна прям здоровенная, вторая поменьше. Я бы, конечно, здоровенный посадился, чего уж там. Я сейчас пойду погуляю, потом узнаю. Просто посмотрите, какие невероятные сираки. Даже не знаю, почему льды ледопады такие эмоции вызывают, но очень красиво. Просто нереально. Когда первый раз попал на Кхумбу, тоже хотелось фотографировать каждый метр. И сейчас вот такое же состояние иду и хочется постоянно снимать, снимать и снимать еще, еще и еще. Как так может быть красиво? Ну что, на пути к Пойнт уже начинается перила. Такой нормальной крутизны скальный участочек. Ну, думаю, сейчас без проблем. Пойду, по нему добавляю, посмотрю. 5920 высота. Поднялся немножко выше. Крампенс Пойнт. Это вот за сегодня превышение фактически 1100 метров. Набрал плюс 200 по сравнению с ABC. Самочувствие нормальное, но высота чувствуется уже. Черепушка немножко подавливает. Выше идти не вижу смысла, хотя погода хорошая, можно было бы дойти до 6, но это не нужно. И, друзья, у меня к вам есть дело. Ситуация такая. Все время на протяжении трекинга мучился одним вопросом. Идти на вершину с кислородом, как это планировалось раньше. Или попробовать без кислорода. Как хотят многие с нашей интернациональной команды. Ну, по крайней мере, несколько человек. А... Без кислорода. Я, конечно, не готовился, не тренировался для бескислородного восхождения. Но зато есть два фактора, которые дают очень такой большой стимул наверное попробовать первое это я сейчас сам два моих напарника как вы знаете не смогли поехать за неделю до старта экспедиции я остался сам то есть у меня свободный график что хочу то и делаю на горе ни кому не привязан второй фактор это то что э, летом я не поеду в пакистан я раньше планировал потом передумал то есть у меня будет достаточно времени чтобы восстановиться и вот очень хочется попробовать себя фактически на 8500 это совершенно новый уровень. В то же время хочется сходить на гору, а не обязательно сходить без кислорода. То есть в первую очередь хочется именно побывать на вершине. А уже с кислородом или нет, пока не знаю. В общем, такие вот дела. Эта дилемма меня уже мучает неделю трекинга. Будет мучить, я думаю, еще нашу акклиматизацию. И у меня к вам вопрос. Вы бы как поступили на моем месте? Пробовали бы идти без кислорода или нет? Пишите в комментариях под этим видео, ставьте лайки, репосты, конечно, подписывайтесь. Дальше будет круче.